Быстрые новости недели. Поехали. Лукашенко поклялся, что не знал о планах России напасть на Украину. Об этом он заявил в интервью пророссийской пропагандистке из Украины Диане Панченко. Также Лукашенко подтвердил, что отдельные части российской армии пересекали границу Украины с территории Беларуси. Белорусский Красный Крест могут исключить из международной организации. Причиной могут стать действия главы БОКК Дмитрия Шевцова, а именно его появление на публике с символом российской агрессии. Литва закрыла 2 из 6 пунктов пропуска на границе с Беларусью. Более того, Польша и страны Балтии в конце месяца собираются обсудить полное закрытие границ с нашей страной. Светлана Тихановская рассказала «Зеркалу», что у Демсил есть предварительные договоренности с властями Литвы об организации гуманитарных коридоров в случае закрытия границ с Беларусью. Экстремистскими материалами признали книги Лидии Арабей, Натальи Арсеньевой, Владимира Никляева и Ларисы Гениуш из серии «Белорусский книгосбор». Зато работники суда Центрального района города Минска наконец ознакомились с белорусской литературой. Журналиста Анджея Почобута на полгода отправили в ПКТ. При осмотре у политзаключенного был зафиксирован срыв ритма сердца и давление 190 на 140. Поэтому фельдшер отказалась подписать справку, что Анджей по состоянию здоровья может содержаться в условиях ПКТ. Однако на следующий день пришел другой медик и подписал такую справку. Теперь при измерении давления Анджею не называют показания. 135 миллионов евро, которые Еврокомиссия планировала потратить на проекты с Россией и Беларусью, перенаправлены на программы для Украины и Молдовы. Такое решение приняли из-за брутального вторжения России в Украину. 13 известных западных деятелей искусства обратились к Лукашенко с открытым письмом. Они обвиняют его в пытках и требуют предоставить информацию о состоянии Марии Колесниковой, Виктора Бабарика, Максима Знака, Сергея Тихановского и других политзаключенных. Среди подписантов 3 обладательницы Нобелевской премии по литературе: Герта Мюллер, Эльфрида Елинек и Ольга Токарчук, а также легендарный писатель Салман Ружди. Очень вряд ли эти имена что-то скажут Лукашенко, как и повлияют на его действия. Тем не менее, тема белорусских политзаключенных снова звучит на мировом уровне. Белоруска Яна Шостак будет бороться за место депутата в польском Сейме. Ранее активистка говорила, что хочет быть голосом белорусов в Сейме и заниматься миграционной и интеграционной политикой. Баллотируется Шостак в Белостоке. Белорус Виталий Тысев, которому собирали деньги на операцию «Всем миром», уже пытается ходить. В августе 2020-го мужчину задержали, а в заключении у него обострилось хроническое заболевание позвоночника. После побега из Беларуси врачи диагностировали у Тысева серьезную проблему. Ему была срочно необходима операция. Принять Виталия согласилась берлинская клиника Шарите. Белорусы со всего мира собрали на операцию более 55 тысяч евро. На этом все. Не забывайте поставить этому видео лайк и подписаться на наш канал, чтобы не пропустить новые выпуски.